Здравствуйте, в эфире «Время региональных вестей». С вами Лариса Шамаева и в начале главные темы выпуска. Восставший из руин. Жизнь продолжается, мы победили. Теперь наш город самый красивый, самый молодой, перспективный. Свое 206-летие отметит один из красивейших городов России, столица Чеченской Республики Грозный. Комфорт и безопасность. Город становится краше, чище, соответственно, и городской транспорт должен быть всегда красивый, комфортабельный, чистый, новый. Автопарк пассажирского транспорта региона пополнился новыми автомобилями. Их труды помогают лучше изучать и понимать историю родного края. Я написал 5 книг, 3 сборника стихотворений и 2 поэмы. Шейх Мансур Алибек Хаги. Сейчас должна закончиться моя 3-я поэма. Творческий вечер чеченского поэта Асламбека Тугузова прошел в Веденском районе. Новую партию внедорожников передали для нужд бойцам, сражающихся на СВО. Инициативу проявили командиры боевых подразделений Чеченской Республики с целью помочь нашим бойцам на линии фронта. В скором времени технику передадут в распоряжение военных частей. Это значительно улучшит условия работы на передовой. Стоит отметить, что помимо транспорта чеченским бойцам оказывают и другие виды помощи. Это продовольствие, одежда, лекарства и другие необходимые вещи. Заместитель председателя правительства по силовому блоку Абузет Висмурадов поблагодарил командиров и заверил, что глава региона будет, как и раньше, делать все для того, чтобы военные не испытывали нужды и вернулись с победой. جلسة أدمنستراتية عليك ومن أبرز عليك وكماندير شو أقصى شيء صح بوتشر شاش صدق كل صدق بوتشر داس ولا أصل داس على شيء ماشي ينشأ الوشة إتوين أوكرانيا بيوخم شو بيوع قوم بيشبون شان غدا ناقص تظل على ماشي ينشأ على لوين دال مرعى شوي ثاني دا حوس وريوسك شايقي غير مسيري دال ساعة يولش ويبتشع دائما ويتعموا ما تدي شيء شاء مصر هم تعدات إنسان ترانسبورت يوتشن مولشن إدو شن يرز مصر هم تي لكتوش دوشي ده لكتوار شيء نعمل عار ملة سنة وصلت خز غدي أشلج وين غزاخيت دال ساعد وين مصري وين كون تحقيق العيون أمان المصريين ذا وين تعمل يوسف ذات تيجي بولشان سر خش خوش دخ مصر هم ما تسولن قويرش شيل ولا نقويرش هم يشيش دوش مصر وما لا توشوا دايرس خلصنا دا دخيايين دا خويري مش دا ساعيش مصري دا دا دويل باش ميل لا تات عزيم ما لا تا دا شيء لا قالوش لا تو دا يقول شو ما دات دا وي باتشا صرح وي مصري صرح دا المراشين مصري وي تقاهيوش بول انت شي صرح مثلا صرح دايرس خلشوا دا ساعيش شوش دي هدوق دوق وين عزيم خلا واخر شيء لا قالوش ديش دول هم خذ دال يعني بيرتي وين مصري دال سا يلشوا دال ملاعب قطع يوي تلقوي أحمد سيلا الله أكبر. Грозный отметит свое 206-летие. Двухвековая история города пронизана тяжелейшими испытаниями, а последние 2 кампании практически сравняли его с землей. Тогда казалось, что на этом завершилась его история. Однако первый президент-герой России Ахмад Хаджи Кадыров отказался от этой идеи и, несмотря на масштабные разрушения, принял решение восстановить город. Именно это стало отправной точкой большой и стремительной работы по возрождению Грозного. Сегодня он является одним из красивых и благополучных городов России. Хронология событий в сюжете моей коллеги Медины Мударовой.
Феникс, возродившийся из пепла. В начале 2000-х его называли городом-призраком. Разрушенный, практически стертый с лица земли. Мало кто верил, что Грозный когда-нибудь сможет вновь процветать и радовать людей. Но при непосредственном участии первого президента Чеченской Республики, героя России Ахмата Хаджи Кадырова, было принято решение все же взяться за восстановление столицы региона. Чечня без столицы Грозного, я тоже не вижу его полной той Чечней. А восстановление города, в каком плане, образе она будет, это вопрос очень сложный, но я бы хотел бы видеть хотя бы центр Грозного в том плане, в котором она была до начала Первой войны, чтобы что-то у нас, мы могли восстановить какой-то образ своего города, его восстановить в том образе, который она была. После этого последовало долгое и кропотливое восстановление руин. Легко узнаваемые и родные для грозненцев здания начали возвращать себе прежний облик. Какие-то дома смогли уцелеть, и после капитального ремонта в них снова стали жить люди. Проспект Путина – наглядный пример, как можно совместить современность и старые постройки. Были сохранены и другие объекты, которые сейчас являются памятниками архитектуры. Один из них находится по улице Трошева, дом номер 8. На его фасаде до сих пор красуется мемориальная доска, напоминающая о выдающемся нефтехимике Акиве Дорогочинском. Он жил здесь с 1917 по 1993 год. Он возглавлял с 1936 года по 1975 год наш знаменитый, известнейший не только в Советском Союзе, но и далеко за рубежом наш научно-исследовательский институт, который сейчас в народе называют английским замком. Именно в тот период, когда он возглавлял этот научно-исследовательский институт, были сделаны самые известные на весь мир, которых не было во всем мире аналогов, исследования и открытия, особенно те открытия по переработке нефти под низким давлением. Здесь Акиве Зиновьевич жил вместе с семьей. Дома уже более 100 лет. В период 2 чеченских кампаний здание пострадало, подверглось реставрации, но все же сохранило свой первоначальный облик. Каждый кирпич этого здания – свидетель истории, хранящий в себе дух времени и память о Дорогочинских. Соседи, коренные жители Грозного, помнят эту семью. Акиве был увлечен своей работой и всегда был готов помочь людям. Делится воспоминаниями Наталья Маркова. В этот дом я переехала в 1985 году. В другом месте жила, родилась в Грозном. И этот дом был моей свекрови. Дед своей свекрови строил 3 дочерям на этой улице 3 дома. Этот дом 1898 года. Ему сейчас 126 лет. Ничего, сохранился. После войн крыши не было, все, но стены остались. Все сохранила, все сделала. Подобных мест в городе полно. Полуразрушенное после 2 военных кампаний здание Грозненского нефтяного научно-исследовательского института, или, как его еще называют, старинный замок, теперь стало модным местом притяжения молодежи и туристов. Памятник дружбы народов, так называемый Барский дом, построенный еще в начале 20 века английскими промышленниками. Аэропорт Грозный, с тех пор получивший звание международного, и многие другие. На этом месте, где сейчас стоит наше великолепное здание, самого красивого здания города Грозного, это дворец торжеств, была основана крепость Грозная генералом Ермоловым, который был прислан наместником на Северный Кавказ, чтобы именно эту нашу территорию присоединить к той царской России. И что характерно для этой крепости, крепость буквально в 6 километрах была основана от Ханкальского ущелья. Она имела форму правильного шестиугольника. Никаких готических стен у этой крепости не было. В возрождающемся городе нашлось место и для новых объектов. Сегодняшний Грозный – это город контрастов. Здесь сочетаются исторические памятники и современная архитектура. На месте разрушенных зданий выросли высотки, широкие проспекты и уютные скверы. Небоскребы вырастают буквально за год или 2. Достопримечательности региона притягивают людей. Визитными карточками столицы стали многие здания, стадионы, музеи. Мечеть Сердца Чечни известна далеко за пределами родины. В республику съезжаются туристы со всех уголков мира, чтобы воочию увидеть чудо. Очень хотела давно посетить его, как-то все не удавалось. А нынче мне получилось посетить. Очень хорошее впечатление, очень красиво.
чисто. Мечети вообще просто шикарные. Я не знаю, тоже больше я нигде таких не видела. Очень, очень все симпатично, очень все красиво, великолепно просто. Я приехал из Дагестана, с города Избербаша. К моему сожалению, вот уже 50 лет нет, но я первый раз оказался в Чечне. Вот, и очень сожалею, что раньше не бывал здесь. Город очень преобразился, очень красивый, мне очень понравилось. Вот, побыл во многих местах и на смотровой площадке, и в сердце Чечни мечети. Грозный растет и процветает, но для многих он навсегда останется местом, где хранятся самые теплые воспоминания. Прошлого с Грозным, которое прошло все мое детство, молодость. И нам очень дорог наш город прошлого. И все события, которые пережил город и наш народ, без слез, конечно, нельзя вспомнить, но жизнь продолжается, мы победили. Теперь наш город самый красивый, самый молодой, перспективный. Благодаря правильной политике главы региона Рамзана Кадырова сейчас Чеченская Республика – один из самых красивых и безопасных регионов России. К этому пришлось идти трудным путем. На месте разрух сейчас стоит гордая столица. Этот город самый лучший город на земле. Он как будто нарисован мелом на стене. Нарисованы бульвары, реки и мосты, разноцветные веснушки, белые банты. Этот город, просыпаясь, смотрит в облака. Где-то там совсем недавно пряталась луна, а теперь взрывают птицы крыльями восход, и куда-то уплывает белый пароход. Медина Мударова, Магомед Ахматов, Магомед Басаев, Вести, Чеченская Республика. В Чеченской Республике реализуется проект, направленный на обновление парка подвижного состава транспортных предприятий региона. Благодаря участию в нем на условиях лизинга приобретено 35 автобусов, 50 легковых автомобилей. Подробнее в сюжете Валентины Гусевской. На парковке Министерства транспорта, связи и цифрового развития Чеченской Республики сегодня нет свободного места. Ведомство активно реализует указ главы региона Рамзана Кадырова об обновлении парка подвижного состава транспортных предприятий региона. Министр ведомства Адам Черхигов осмотрел приобретенные для города автобусы и легковые авто. В рамках национального проекта «Безопасные качественные дороги» министерство приобрело в лизинг 35 автобусов средней вместимости ПАС, Ситимакс-9 и Вектор Next. Они оборудованы специальными пандусами для перевозки пассажиров с ограниченными возможностями. Новые автобусы предназначены для замены автопарка 28-го маршрута. Это не первое и не последнее поступление. Процесс обновления пассажирского транспорта происходит постоянно, по мере возможности. Следующий на очереди будет обновляться 27-15 маршрут. Город развивается, город становится краше, чище, соответственно, и городской транспорт должен быть всегда красивый, комфортабельный, чистый, новый. С каждым годом повышается спрос и на пассажирские перевозки в такси. В связи с этим было также приобретено 50 легковых автомобилей. «Лада Гранта» – одно из самых популярных автомобилей в Чеченской Республике благодаря своей неприхотливости и долгому сроку службы. Новые автомобили выпущены в 2024 году и куплены напрямую из салона без пробега. Оценить комфорт обновленного автопарка смогут пассажиры городского такси. Кроме того, благодаря приобретению компания планирует образовать новые рабочие места и пригласить на работу желающих водителей. Такси дефицит цакоч заявок исполняется лучшая программа заявок цакоч именно дефицитируя. Так именно иш восполнить ялин. Дохара 50 яйного, хинзи 50 яйного. Сулхала белых шбине, но хинз именно последнее по поручению главы региона. Яли мужчин шяла емела адмана эхтубиала
حقيقة ماشي من دعوة именно плюс заявок исполнителю адманзим этого гербу плюс рабочие места. Генеральный директор Вай Такси признается, 1000 водителей компании уже не хватает для обслуживания большого количества заказов. Новая «Лада Гранта» значительно улучшит доступность транспорта для жителей региона. За сутки у нас происходит 30 000 заказов. Мы не все успеваем исполнять, то есть многие жалуются, что приложение не работает, такси не приезжает. Проблема не в том, что именно сам софт не работает, а в том, что водителей не хватает. То есть мы закупаем новые автомобили специально, чтобы эту брешь закрыть. Передачу автомобилей приурочили ко дню города Грозного. Валентина Гусевская, Магомед Басаев, Магомед Тутаков. Вести, Чеченская Республика. Выставка, посвященная Дню города, открылась в Грозном мемориальном комплексе славы имени первого президента Чеченской Республики, Героя России Ахмад Хаджи Кадырова. Живописцы регионального отделения Союза художников представили 40 работ с изображением Грозного прошлого, настоящего и будущего. Работы выполнены в разных техниках, показывая многогранность и яркость столицы, ее непростое прошлое. Посмотреть произведение искусства можно будет до 31 октября. Картины выполнены в разных техниках, линогравюра, живопись и, конечно, графика всеми любимая. Конечно, этим творчеством мы, художники, хотим выразить любовь к городу и, конечно, показать нашим жителям и гостям столицы, какой красивый у нас город. Из-под его пера вышли такие выдающиеся произведения, как «Шейх Мансур» и «Алибек Хаджи», некоторые из которых уже переведены на другие языки. В Веденском районе состоялся творческий вечер известного поэта Асламбека Тугузова. Вечер был приурочен году истории, исторических памятников, архитектуры и культурного наследия чеченского народа. На поэтическом вечере побывала наш корреспондент Саида Гакашева. В преддверии Дня молодежи администрация Веденского района при поддержке Союза писателей и парламента Чеченской Республики организовала встречу с творческими представителями региона. На мероприятии присутствуют поэты и писатели, которые через свои произведения воспевают моральные и духовно-нравственные ценности нашего народа. Это уникальная возможность для молодежи встретиться с талантливыми личностями, обсудить актуальные темы и вдохновиться их работами. Как нам известно, 2024 год указом главы республики Рамзаном Ахматовичем Кадыровым был объявлен годом истории, исторических памятников, архитектуры и культурного наследия чеченского народа. И творчество Асламбека Тугузова является ярким примером сохранения традиций и культурных ценностей. Писать я начал рано, но это все происходило вот на таком любительском, личном уровне. Серьезно писать, серьезно мой творческий путь. Это уже начался где-то во второй половине 90-х годов, вот так скажем. Я начал серьезно писать, серьезно относиться к литературе. Но первая моя книга уже вышла только в 2019 году. Это после того, как я ушел на пенсию, вот с работы я ушел. И с тех пор я написал 5 книг, 3 сборника стихотворений и 2 поэмы «Шейх Мансур», «Алибек Хаджи». Сейчас должна закончиться моя 3-я поэма, и даже я работаю над 2 поэмами одновременно. Думаю, до Нового года я с ними справлюсь. В качестве гостей это теплое мероприятие посетили заместитель председателя парламента Чеченской Республики Аднан Нагаев, депутаты Арбит Джафаров и Магомед Ханбиев и председатель Союза писателей Чеченской Республики Аламхад Ельсаев. Асламбек берги лакарч эган тябу из бара وهي ليتراتوري إسبع الأور قيم خلص عش وهي إستوري عال شردو قوم قيتم عالش بردو كفكازي قامن شقع يقمت كلاريردو из-за докумы андолшунду. Несравненный талант Асламбека известен и за пределами Чеченской Республики. Из-под его пера вышли такие выдающиеся произведения, как поэмы «Шейх Мансур» и «Алибек Хаджи», некоторые из которых уже переведены на другие языки. Мне шьют из ткани световой, сквозь спазмы немощи проклятой. Среди нас появился такой гений, который на самом высочайшем литературном языке, на высочайшем литературном уровне нашу историю оживляет наших героев, восстанавливает эту эпоху, эти переживания, эту трагедию, этот героизм. И наша молодежь, читая его произведения, может полностью запечатлеть, что они испытывали, как они проживали эти трудности, какими стоимостями
стойкими они были, какими вероубежденными они были. И они являются достойными примерами для подражания, чтобы мы, поколение, соответствовали памяти наших предков и были достойными их представителями и строили наше будущее, основываясь на этих наших ценностях. Глава администрации Веденского района Турпал Али Абдул-Азизов выразил огромную благодарность за возможность собрать этих уважаемых людей сегодня здесь и отметил: Асламбек Тугузов – яркий пример особой гордости для чеченского народа и всего Кавказа. بركتو دارس خلصون تاعن اشتوشة دفتلا اشتا وي خلبل قونغي وي تربل وي بيتي شلش حال دويجا دالهتو بول وي مسير دالتي عبركتيل. После официальной части вечера состоялась автограф-сессия, где гости имели возможность поближе познакомиться с Асламбеком Тугузовым, задать ему вопросы и получить подпись на любимой книге. Вечер стал доказательством того, что, поддерживая и изучая литературу, мы сохраняем связь с прошлым и строим фундамент для будущих поколений, чтобы они также ценили и уважали свое культурное наследие. Тугузов простыми человеческими интонациями пишет стихи, которые одинаково проникновенны для читательских сердец со всех уголков нашей необъятной России. Я слишком слаб, чтобы что-то изменить. Я слишком стар, чтобы начинать сначала. Но я еще попробую доплыть вон до того последнего причала, пишет он. Саида Какашева, Лема Мандиев, Магомед Тутаков. Вести, Чеченская Республика. Чеченская Республика присоединилась к федеральному проекту «Наша семья, наша победа», который отмечает героизм и стойкость семей военнослужащих, участвующих в специальной военной операции. Об этапах конкурса расскажет Медина Мударова. В рамках федерального проекта «Наша семья, наша победа» в Чеченской Республике было подано 29 заявок. Из них отборочная комиссия выбрала 6 финалистов. В ближайшее время будут определены 3 семьи. Их выбирали по определенным критериям. Это семьи, где это дети обязательно участников СВО. У нас в основном это дети погибших. Семьи, где дети спортсмены, многодетные семьи, где более 5 детей, 5 и более детей. Дети, где отец и сын был на СВО, ну и семья с интересной историей. У нас можно сказать, что практически каждая семья с интересной историей. Жарада Табугаева – жена ветерана боевых действий и мать участников специальной военной операции. 2 ее сына были одними из первых, кто отправился на Украину. Они отмечены почетными медалями за мужество и героизм. Участница признается, желание поделиться историей своей семьи и поддержать других военнослужащих сподвигло ее принять участие в конкурсе. Хочу рассказать о своей семье, так как я вдова ветерана афганской войны, мать участника СВО. И также я запустила проект «Новые родственники» в нашем регионе. И общаюсь с мамами, с женами, которые вот остались без мужского плеча. Им очень даже трудно, поэтому вот хочу рассказать о своей проблеме, чтобы они вот тоже жили дальше. В конкурсе принимают участие все регионы страны. В конце года в Москве состоится заключительный этап, на котором соберутся финалисты. По итогам будут выбраны победители. Они получат грамоты и денежное вознаграждение. Напомним, что Фонд защитники Отечества создан по поручению президента Российской Федерации Владимира Путина. Его основной целью является персональное сопровождение ветеранов специальной военной операции и членов семей героев. А филиал фонда в Чеченской Республике открыт в 2023 году. Медина Мударова, Мусин Хаджиев, Вести, Чеченская Республика. Строительство и реконструкция мечети – это одно из самых богоугодных дел. В регионе этим преимущественно занимается региональный общественный фонд имени Ахмад Хаджи Кадырова. Следуя примеру благотворительной организации, неравнодушные молодые люди села Алханкала решили своими силами провести ремонт в Доме Всевышнего. О том, что у них получилось, узнаем из материала Турпала Али Тайсумова.
Центральная мечеть в селе Алханкала существует с 1990 года. За последние несколько лет число прихожан значительно увеличилось, и места стало не хватать. Проблему решила группа молодых людей под руководством старейшин. Не доводя до властей, они самостоятельно построили внутри дома Всевышнего второй этаж, провели косметический ремонт и новое отопление. В Священную Пятницу здесь совершили первый общий намаз и прочитали проповедь. داروا بركوبتر بولش حمد وين شون تغا اح اخكرت على شولو ارسم دول شو مناعت عن حوا على شول سنه اما كوحي تقومش سين خير تر دوش تو اسهره ناغن كنغ مصل خلي. По словам имама села Саид Хусейна Ларсанова, к созданию благоприятных условий приложили руку большие мастера. Однако из-за скромности они пожелали остаться неизвестными, но их идею и реализацию оценили все жители. إترو إتاج سين خوش تكبو أز ديل وزلور وز ماتريال عدل دوشتل أخش دوتريك تحسوم حتى يوش أو يرتع بولش كيجش ناخ تسار شينكو يجينيو هرترو إتاج تكون دال مولع أو ماجن يوشتل شو من حجرنا كشنش كش داخ ديش متاح مصوش متاح دعيه تناق أهيوكش بو كيجناخ كيجناخ تاغن سخيلش تخيش ياتر دال ديكنز بيقن بولتان دال أخشاش ليلوش دول شو من تاح بيركت دولتان. Участники ремонтных работ рассказывают, что расширить количество мест для молящихся их побудил зов сердца, и теперь мест хватает всем, кто приходит совершить богоугодное дело. Это же отмечают и старейшины. Абдул-Керим Курбанов – один из немногих видевших святыню в начале 90-х, когда условия были куда скромнее. شيء بول خنيق شيء ولقش وعاق ويسن شيء ديوزل بول شا شيء ولقش دول شا أخ مردق ولقن دينا بوسا قنحوش عشبو قاستنس أنت عقيمت كتول بك خيق أتبلينيق إشتاي شو لروش بيسن حبوش تعبوش هديل غيت ماتشت لروش حبوش بوش قاستن أخجا حلقة سبيق ستاري بطريق شر إيشت بوسو بشوش أتبلين هم توب بول غيرس ألا كيجيت بيرش شيء قردا بولنستو غيرس بول وحايلنا يأتبلون مهار أشوان توب بول بولنستو. Такие поступки высоко ценятся и представителями власти. Это показывает заинтересованность и бдительность жителей по отношению к своим родным местам, в котором живут уже несколько поколений. Мечеть, реконструированная неравнодушными жителями, вызывает большой восторг, а благо, которое они заработали таким добрым поступком, будет увеличено Всевышним многократно, как говорит Творец в Священном Коране. Турпа Лалита Исумов и Ислам Нацуров. Вести. Чеченская Республика. На территории субъекта прошла штабная тренировка по гражданской обороне. Сотрудники МЧС России по Чеченской Республике провели смотр сил и средств, спланированных к выполнению и применению в рамках учений. Ликвидация последствий чрезвычайных ситуаций проводилась в пределах военного госпиталя столицы, объекта энергоснабжения и энергетики Грозного. Участники отработали эвакуацию, спасение людей, а также устранение пожаров и проведение аварийно-исправительных работ. На месте был развернут межведомственный оперативный штаб. Учебными целями данной тренировки является отработка вопросов организации управления, проверка готовности органов управления и сил единой государственной системы предупреждения и ликвидации чрезвычайных ситуаций и гражданской обороны всех уровней практическим действиям по выполнению мероприятий гражданской обороны в условиях быстро изменяющейся обстановки с учетом современных угроз и опасностей. В тренировке примут участие руководители гражданской обороны, работники, уполномоченные на решение задач в области гражданской обороны, территориальных органов, федеральных органов исполнительной власти, органов исполнительной власти Чеченской Республики, органов местного самоуправления и организаций. К этому часу это все события. Еще больше новостей вы можете узнать на наших аккаунтах в социальных сетях и в приложении «Смотрим». С вами была Лариса Шамаева и до новых встреч в эфире.